Чеченский остров Чечен, Чечень, в Каспии. В российской историографии происхождение этнонима чеченцы традиционно связывается с топонимом Чечен-Аул XVIII века. Самоназвание же чеченского народа Нохчи. Однако комплексный анализ позволяет выдвинуть более обоснованную гипотезу. Этноним является экзоэтнонимом морского происхождения, производным от древнего названия острова Чечен, Чечень в Каспийском море. Локация крупного населенного пункта на территории чеченского государства Чечен-Оула, Чечена, Чечен, русское название Чечен-Аул, идеально подтверждает лингвистическую логику корня Чуэ. Этот населенный пункт исторически возник в стратегической котловине именно там, где река Аргун выходит на равнину, образуя своего рода ворота или защищенный вход во внутреннее пространство горного массива. Назвать это место Чечен, внутренняя территория, было естественным для нашего языка обозначением географического статуса земли. Таким образом, и Каспийский остров, отделенный от открытого моря косой и образующий защищенную заводь, является идеальным воплощением внутренней территории Чечен. И предгорный городок получили одинаковое имя по одной причине: оба объекта воспринимались как внутренняя территория. Лингвистический фундамент, концепция внутреннего пространства. Ключом к пониманию топонима является наская лексема чуэ, внутреннее пространство, помещение, дом. В чеченской морфологии при переходе в локативную форму указания на место корень принимает вид че, суффикс «н» генитив, прилагательное, формирует конструкцию чечен, что буквально означает относящийся к внутреннему пространству. Этот исторический пласт от британских донесений XVI века и немецких академических экспедиций XVIII века до российских, которые я вам сейчас приведу, рисует картину чеченского присутствия на Каспии, которая долгое время оставалась в тени. Это живая летопись народа, который веками держал в руках морские ворота Кавказа. Ниже представлен детальный разбор с точки зрения разбор с точными цитатами и ссылками на первоисточники, доступные в западных цифровых архивах. Первое. Энтони Дженкинсон, 1562 год. Первое упоминание. То есть почти 500 лет назад. Британский посол королевы Елизаветы I зафиксировал на своей карте Русия, Московия, эт Тартария, Дискриптио, остров под названием Чаталет. Для западной картографии это точка отчета. Дженкинсон, будучи опытным мореплавателем, фиксировал названия, которые использовались местными лоцманами. Фиксация топонима Чаталет, транслитерация, близкая к Чечен, в морских лоциях XVI века указывает, что это название, вероятно, уже использовалось как навигационный ориентир задолго до XVIII века, к которому традиционно привязывают происхождение этнонима чеченцы. Этот факт усиливает гипотезу о морском происхождении этнонима как возможного экзоэтнонима. Второй. Питер Генри Брюс, 1722 год. Военная правда. Капитан Брюс был военным инженером, который лично сопровождал Петра I. В своих мемуарах Memoirs of Peter Henry Bruce, Esquire, изданных в Лондоне в 1782 году, он оставил свидетельство, которое невозможно оспорить. Точная цитата. Остров Чечень берет свое название от народа, живущего на материке напротив него. Брюс прямо указывает название территории с этнонимом народа. Для европейского исследователя это фундаментальное доказательство того, что чеченцы были не пришельцами, а коренным населением, чье имя было неразрывно связано с этой акваторией. Третье. Немец Иоганн Густав Гербер. Карта суверенитета. Немецкий географ составил описание Nachrichten von denen an der westlichen Seite der Caspischen See. Известие о народах на западной стороне Каспийского моря. Гербер описывает чеченцев как независимую политическую силу. Он фиксирует, что именно сопротивление и активность этого свободного общества в прибрежной зоне делали навигацию и сухопутные переходы России невозможными без мощных укреплений, таких как крепость Святой Крест. Его данные подтверждают, что чеченские отряды контролировали коммуникации на сотни, около 400 километров, территории вдоль моря. Четвертое. Самуэль Готлиб Гмелин. Экономическая мощь. В своем труде
Reis durch Russland zur Untersuchung der drei Naturreiche Гмелин детально описывает быт региона. Он поражается масштабом морского промысла чеченцев. Он описывает, как жители материка чеченское общество массово выходят на остров Чечен для ловли тюленя, нерпы и рыбы. Любопытный факт. В словаре 1863-1867 годов, в словаре Даля, Чечень – это большая плетеная корзина или садок для хранения живой рыбы. После захвата острова и установления контроля над местным рыболовством, варвары стали называть специфические чеченские плетеные корзины для улова чеченями, именно по названию самого острова. Таким образом, промышленный инвентарь и наименование народа получили свое имя от этого стратегически и экономически важного участка суши. Гмелин ломает стереотип о чеченцах как о сугубо горном народе. В его описаниях этот народ мореходов и промысловиков, чей суверенитет над островом Чечен подтверждается вековым хозяйственным использованием этой земли. Пятое. Иоганн Антон Гюльденштедт, 1770-е годы. Границы и язык. В книге «Reisen durch Russland und im kaukasischen Gebirge» Гюльденштедт фиксирует этнические границы. Точная цитата. Die Tschetschenien bewohnen das Land zwischen den Flüssen Terik, Сунджа und dem Каспийском Meer. Чеченцы населяют землю между реками Терек, Сунджа и Каспийским морем. Гюльденштедт четко обозначает Каспий как естественную восточную границу чеченского расселения, подтверждая достоверность источников о 400-километровом побережье. Шестое. Согласно материалам Петра Григорьевича Будкова, видного русского историка, академика Петербургской академии наук и сенатора, Российская империя официально зафиксировала войну с чеченцами в районе Аграханского залива устья реки Сулак в 1722 году в ходе так называемого персидского похода Петра I. Будков описывает, как корпус бригадира ветерани, это такое имя, столкнулся с атаками чеченских людей при высадке десанта и продвижении, что вынудило Россию построить Аграханский ретраншемент, крепость, для контроля территории. Подробности можно найти в труде П.Г. Будкова «Материалы для новой истории Кавказа» с 1722 по 1803 год, изданном Императорской академией наук. Эти источники в один голос утверждают, Каспийское побережье от Терека до Сулака было не просто зоной влияния, а исконным домом чеченского общества. Остров Чечен – это памятник былому морскому величию Нохчи, зафиксированный в лучших академических трудах Европы. И, как я уже говорил, это далеко не все, не весь перечень упоминаний. И на картах, и на морских картах, и на сухопутных картах, и в многих других источниках. Это все подтверждается. Европейские карты XVIII века фиксируют территорию, значительно превышающую нынешние границы. В 1780-х годах немецкий исследователь Якоб Рейникс в своем фундаментальном труде «Historisch topographische Beschreibung des Kaukasus» характеризовал чеченское расселение как мощный этнополитический массив. Согласно его описаниям, чеченское общество контролировало не только горные районы, но и обширные предгорные равнины, простиравшиеся вплоть до рек Терек и Кума. Анализ европейских карт того периода, в частности карта Гербера 1728 года, показывает, что территории чеченцев по самым скромным подсчетам охватывали не менее 40 тысяч квадратных километров. Для сравнения, сегодня это около 17 тысяч квадратных километров, включая побережье Каспийского моря. Этот чеченский коридор играл ключевую роль в обеспечении экономической самодостаточности региона. Каспийское побережье с его богатым рыбными промыслами и соляными копьями являлись стратегическим ресурсом, создававшим прочную финансовую базу для всего края. Если учитывать площадь контроля и экономический потенциал региона, то реальная численность народа в период до середины XVIII века могла достигать 2 миллионов человек. Об этом утверждают чеченские историки. Учитывая эти факторы, плотность населения, которая, как отмечают многие, была очень плотной, в предгорных и равнинных зонах могла быть сопоставима с наиболее развитыми аграрными регионами Европы того времени, что ставит вопрос о необходимости пересмотра ретроспективных демографических моделей Кавказа. Аслан Арцуев, председатель немецко-чеченской правозащитной ассоциации Human Rights Center Ичкерия, 18 февраля 2026 года.
и постскриптум. Уважаемые друзья и читатели, все факты, приведенные мной только что, проверяемы в открытых западных источниках и библиотеках. Я вам специально написал и на местном языке, чтобы было понятно, как вам искать. Критика возможна только обоснованная, без опоры, без упора, скажем так, на российскую официальную историю.